Я уже один раз говорила, второй раз повторю, что э, название ролика, когда я снимаю сейчас прямой эфир, пишу не я, это пишет YouTube. Поэтому я об этом еще раз повторюсь, так, потому что вы пишете мне там, не у канала, да, там еще что-то. Сегодня вроде как спокойно, правда сирены басосовные, я у себя и сегодня понедельник, говорит, а понедельник день тяжелый, вроде... Насилие в Укра... Республике Украины продолжается, все вы прекрасно видите. Там, я так поняла, я еще полностью не читала. Какие-то изменения, да, там, в отношении полицейских. Что-то чиповноважное, да, или еще? Напишите мне в комментариях. В субботу ко мне приезжал... Наш город посетил человек, не буду говорить, какого он города, это мой подписчик. Он приходил ко мне в гости, в мой маленький баф. Было очень приятно видеть из других городов людей. На улице, конечно, прохладно, думала, что будет жарко, как всегда. А немножко припотела. Кто-то говорит, вот музыка играет мешает что-то слушать одевайте пожалуйста наушники я музыку включала не на всю мне очень нравится хочу вам показать что я вчера делала да. это у нас вот такие э, пирожные вот видите ракушка называется равут не мушля по-моему а мне сильно, конечно, видно, но заходить не буду. Также делала порционный э, медовик. И сделала еще торт с любого перов. Солнце отвечу, все как всегда, сильно, конечно, не смеешь. Завтра напоминаю, у меня два заседания. Одно в Жахневом суде на 11 часов запуск областной прокуратуры. А второе я буду на два часа. Это женкизовский суд. Ну, они пишут, что это женкизовский суд, а это у нас третья окружность. Ну, вообще-то народность. Напоминаю, что там, где они пишут, что там женкизовский суд, раньше был э, интернет для детей с инвалидностью. То есть, другими словами, отжали здание у детей, сделали там себе такое здание, да, где по беспределу шлепают ухвалы, какие хотят. Напоминаю, что Рустам, она находится под залогом, да, ребята наши удерживаются в следственном изоляторе, по документам там не изолятор, а находится общежитие. То есть, другими словами, Если в дальнейшем разбираться, они скажут, да, ну вот вам документы, да, что Русымовна не в СИЗО была, а была просто в каком-то общежитии на добровольное начало. Ну, грубо говоря. Конечно, очень тяжело, тяжело поради, там учеба. Сейчас пойдем за друзьями, я подиву на ушко себе. Так что завтра -то. и я, и работа, девочка. Мне. хотела еще сделать на сегодня яблочный э, штрудель да или штрудель или там еще что-то ну и с капусты пирог ну не сделала потому что сил не хватило не хватило силы поэтому спать лягла в начале третьего опроснулась а 6 часов не выспалась вообще а что не выспалась Я делала на заказ пельмени Пельмени людям очень нравятся И заказали у меня манты Манты с тупой Поэтому, все, кто хотят сделать заказы В описании канала Есть мой номер телефона Можете писать, звонить И еще, ребят Не надо мне звонить по воскресеньям Почему? Потому что я живой человек Я тоже хочу отдохнуть Вчера поступил звонок я ваш номер телефона взял э, на их канале, да. Я хочу с вами поговорить. Я говорю, ну, видите, солнце воскресенье, Тем более, за мной почти 8 часов вечера. Я понимаю, что вы хотите поговорить. А я хочу отдохнуть. Уже ко мне нельзя манты, потенция наступит. Э, ну, наверное, это приключилось с вашим мужчиной. У меня манты нормальные. Там такие специи необходимые как раз для мужчин в самый раз. Именно на диету надо садиться. Ну, я вам хочу сказать, если не злопотреблять постоянно там пирожки, манты, да, там хлеб, еще там, ну, можно. Я вам хочу сказать, что жизнь она у нас одна. Все мужчины любят вкусно покушать, поэтому это нормально. У меня был пеший только патруль. А, в лице одни особые у вот, черном логазе. И не было. Сейчас, наверное, чебурики и шашлыки. А, Кривой Рог, привет, Виталий. Чебурики шашлыки. Не, не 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 Я люблю поесть чебурики и шашлыки. <с. Хотя чебурики тоже не делать. И шашлык люблю. Только шашлык люблю больше с бараниной и с козы. Это так. Так, ребят, буду с вами закругляться. Привет из Узбекистана. У Узбекистана тоже привет. Вот, помните, кто, если помнит, да, я говорила о том, что моя бабушка маленькая была вывезена в четвертом году вместе со своими родителями на товарном поезде. Родители ее погибли, потому что продавали, продовольствие на то время давали на три дня, а ехали они больше недели. К сожалению, они кормили детей и родители погибли от голода. Вывозили не только товарными поездами, вывозили, я помню, рассказывали люди кораблями. И я знаю, что людей убивали. И моя бабушка выросла в детском доме в Узбекистане. Она всегда с теплотой вспоминала. И там же она встретила моего деда. Бабушку звали Михае, деда Джаваир и они поженились, а в 1982 году они вернулись в Крым обратно. Как-то так. Вот такая судьба. Погибло тогда очень много, к сожалению, татар. Еще раз, это какие года были? Я, я еще раз повторяю, 44 год. Сейчас просто я извиняюсь, прервалась, кто-то звонил. Как-то так. И я, кстати, похожа очень на деда. На деда похожа я характером. Во мне течет не только мусульманская кровь. Во мне течет греческая кровь. Да, у меня бабушка татарка, да, по папиной стороны. Папу звали Рустем Джаваирович. Дело в том, что я вам еще раз повторюсь, греческая кровь это со стороны мамы, прадед Мой чистокровный грек. Поэтому у меня смесь не только греческая. Прадед был женат на славянке. Анжела Сарди. Виталий, ну, ты, наверное, не сына если не оставь. Поэтому я горжусь своими корнями, да. Неважно, кто у тебя, ты мусульманин, христианин или еще кто-то. Главное, чтобы ты был человеком. Потому что, к сожалению, человечности Сейчас очень-очень мало. <laughs> Поэтому, ребят, буду заканчивать эфир. Пошла я посмотрю, что у меня там по учебе. Мне надо еще один экзамен. Там тесты понаписывать. Дедушка, я еще раз говорю, да, дедушка тоже татар. И бабушка татар, татарка. А я же еще раз говорю, они познакомились в Узбекистане. И сейчас э, я вообще со, ну, создаю родовое дерево, да, очень интересно. Я вам хочу сказать, если бы не деда характера, у меня характер деда Джаваира Махмедовича, я бы, наверное, уже плюнула, да, и успокоилась, и смирилась бы со многим. А я этого не сделала. Андрей, убирайтесь в чистилище, откуда вы выползли? Чему пишет? Все. Всем, куколка, я видпочива. Гарного тебе видпочива, купитали. Все. С вами была Анжела Русимовна. До новых встреч. Наша сила объединения. Давайте жить дружно.